Это, ребят, видео вопрос, короче, какая ситуация. Дребезжит руль. То есть мы исключили карданчик, исключили рулевую рейку. Карданчик вообще снятый сейчас. Вот. На кочках стучит. Да, наверное, на мелких кочках, когда медленно едешь. Стук прям сильный. Какие варианты? Подшипники, да, рулевой колонки, рулевого вала, но люфта вот такого нету. То есть, ну, вот так вот не болтается. Грантас Эур. Может быть, там этот моторчик как-то. Вот, слушайте. Там же какие-то зубцы, правильно? Зубчики. Ну, то все, люфт может быть какой. Кто в курсе? Информации по гранте крайне мало. Вообще катастрофически. Все, прошу помощи. Подскажите.